Здравствуйте. Спасибо за интервью. Итак, первый вопрос. Есть ли у вас страхи? Здравствуйте! Да, был у меня один страх, конечно! Когда я быть маленький и ночевать у своей бабушки. И там очень сильно греметь холодильник. Неужели это ваш страх? Да, это правда мой страх, я очень боюсь холодильников. А тогда что вот это такое? О нет, это ебучий холодильник! Так, интервью закончено? Всего хорошего!